Приобщают заключенных к ведению бизнеса. В столичной тюрьме Прункул открыли небольшую птицеферму, которой управляют осужденные. Они ухаживают за 300 перепелками. Помимо того, что это дело будет приносить им доход, оно поможет в реабилитации бывших наркоманов. Олег Шабалин – один из 11 заключенных, который задействован в проекте. 5 лет назад его приговорили к 8 годам лишения свободы за употребление и торговлю наркотиками. Он говорит, что у него нет опыта ведения бизнеса, но он готов работать. Для более взрослых птиц из нас в одной клетке на одном этаже 40 птиц. Из них 10 девочек и 30 мальчиков. Тут у нас корм, который мы даем 3-4 раза в день, заполняем кормушки. Ну, тут поддоны уже 2 раза в день мы их чистим. Задействован в проекте Адриан Бердага. Через 2 дня истечет срок его заключения. Нахожусь в изоляции где-то 5 лет и 4 месяца. Зависимый. Употреблял наркотики около 12 лет. Первый раз это было 16 лет. И в связи с этим и все мои посещения в тюрьму были связаны с наркотиками. Каждый день за перепелками будет ухаживать по одному заключенному. В ближайшее время ферма пополнится еще 700 птицами. Надеюсь, что получится что-то свое сделать. Ну, например, может быть, даже и с птицами что-то. То есть, здесь сейчас набираюсь опыта, а на воле вполне возможно, что и... С предложением открыть в тюрьмах социальный бизнес выступила ассоциация «Позитивная инициатива». Внедрили проект при поддержке группы Помпиду Совета Европы и немецкого агентства международного сотрудничества. Обошелся он в 14 тысяч евро. Уходу за перепелками заключенных обучали онлайн. В будущем яйца птиц, полученные на ферме, будут поставлять на местные рынки. Помимо психологической, социальной и реинтеграционной терапии, которую мы проводим, необходима и трудотерапия. Мировая практика показывает, что уход за животными – одно из лучших занятий. В 9-й тюрьме отбывают наказание более 500 осужденных. Этот социальный проект направлен на реинтеграцию человека в общество, чтобы он мог заняться бизнесом, который будет приносить прибыль и другой категории заключенных. Они смогут получать доход и содержать семьи, возмещать материальный ущерб по делу. По данным Национального управления пенитенциарных учреждений, в настоящее время официально трудоустроено свыше 700 заключенных. Минимальный оклад в бюджетной сфере составляет 1200 леев в зависимости от специфики деятельности. Зарплата заключенных, которые трудятся по контракту с экономическими агентами, достигает 2700 леев, что представляет собой минимальную зарплату по экономике. В Молдове 17 тюрем, в которых отбывают наказание около 6500 заключенных.